Итак, дизель 1.9 ВАК. Появился такой характерный цикотящий хлопающий звук. Владелец автомобиля предположил, что это прогорел глушитель или где-то на соединении травит. Весьма похоже, в принципе, все окружающие, не связанные с автомобилем, тоже так предполагали. Но приехав на ремонт, осмотрев выхлопную систему, неисправностей не было выявлено. И звук издавался где-то все-таки с двигателя, похожий где-то такой цикотящий, хлопающий, где-то вот отдаленно похож на провернутый вкладыш, но где-то также напоминающий цокот форсунки, когда шайбы под форсунками прогорают и газы прорываются в картер, где-то приблизительно, в голову приблизительно такой же звук был. То решено было проверить форсунки, сняли крышку клапанов, завели без крышки клапанов, подключили обратно все датчики, завели без крышки клапанов. Из-под форсунок ничего не выходило. Никаких газов, ничего не травило, не пузырилось, не пенилось, ничего. То есть ни следов никакого нагара не было. То есть масло только обильно смазывалось и все. При более детальном рассмотрении было выявлено, что хлопает из впускного коллектора. Хлопки доносятся. Такой цикотящие хлопки. Так как есть у них болезнь с выработкой распредвала и гидрокомпенсаторов, принято было решение снять распредвал, что выявило такую вот проблему. С одним из гидрокомпенсаторов вот состояние вкладышей. Видно, что их тоже выяло. Все гидрокомпенсаторы с насечками, с рисками, с довольно глубокими. А вот один, он не то что там эллипсом вытерся, он вообще вытерся, аж протерся до дырки. Именно до дырки, а не до отверстия. Можно было бы, конечно, подумать, что где-то проблема со смазкой, но когда завели без крышки клапанов, смазка шла довольно активно на все гидрокомпенсаторы. Вот такое состояние распредвала у кулачков. И у кулачка, где выработка, то есть там где-то сантиметра не хватает. Естественно, клапан просто не открывался, из-за этого и были хлопки. Шумные очень, сильно такой хлопки, стокот даже. Вот, тяжело охарактеризовать звук. Так что, если появился какой-то лишний звук, цикотание, хлопки, первым делом необходимо снять патрубок турбины, воздушный патрубок от дросселя. И отсоединив его, можно услышать характерные хлопки из впускного коллектора.
Если они присутствуют, значит проблема уже в гидрокомпенсаторах и распредвале. Под замену распредвал, сразу сальник на распредвалу, вкладыши. Вкладыши распредвала. Вот. Болты крепления распредвала. Также необходимо заменить болты крепления коромысел. Посмотреть на состояние регулировочных на форсунке. Ну и если давно на форсунках не было установлено ремкомплекта, то установить ремкомплект. Так, видео по замене ремкомплектов на форсунке тоже будет на канале. Также меняется прокладка под топливно-вакуумным насосом, гидрокомпенсаторы соответственно. Так как если давно не была произведена замена ГРМ, лучше его тоже поменять, так как все равно метки мы сбиваем. Тут почти все разбираем, выставляем заново метки. Ну и прокладку на крышке клапанов. Вот. Не лишним будет при демонтаже положить сюда тряпочку, чтобы, так сказать, предохранить себя от попадания вниз в двигатель каких-либо там посторонних предметов. Разбирается все довольно просто. Снимается патрубок, бачок расширительный, подушка, заранее поддомкрачивается двигатель, выставляется ремень ГРМ по меткам. Вот. Затем снимаем, я крышку клапанов сказал, не сказал крышку клапанов. Вот. Затем отсоединяем топливный насос, снимаем корпус воздушного фильтра, чтобы отсоединить топливный насос. Затем равномерно откручиваем коромысло. Вот. Равномерно именно. Затем также равномерно откручиваем распредвал и стягиваем ремень со звезды распредвала и откручиваем с шестерни распредвала, правильно. И откручиваем уже распредвал. Ну, гидрокомпенсаторы меняются, естественно, просто потянув на себя. Вверх, точнее. Так что еще раз, если появился посторонний звук на двигателе 1.9 ВАК, это Volkswagen, Audi, Skoda, здесь у нас пример Шкоды Octavia. Вот. И снимаем здесь, где дроссельная заслонка, снимаем отсюда идущий патрубок от дроссельной заслонки. И слышим, что из впускного коллектора хлопки прям в руку бьют. То вот как бы проблема у нас в гидрокомпенсаторах и распредвале. При проведении ремонтных работ не забываем снять клемму с аккумулятора.